Ребята, всем привет! Вы на канале Нины Андреевой. Сегодня вот такой автоматик. Такого меняется. У меня такой дробовик есть. Вот это наш патрон запасной. Так, у меня должна быть где-то пулька тут. А где тут у меня пулька-то? Куда она пропустилась? Можно тут найти пульки разные. Кстати, переходите в ссылки в описании. Сестра, ты не видела мои пульки? Не видела? Нет. Ладно. Сегодня мы будем стрелять без пулек. Мы вернулись к такому автомату. Называется он дробовик АК-47. Использовать его можно так. Это я, ребята. Сегодня я покажу. Вот. Вставляется вот так. Обычно вставляется. Ну что, заряжаем и целимся. Гонял. В другую комнату. Я не хочу слушать этот звук пистолета. Ну ладно, ребят. Ладно, ребята, тогда попробуем как что-нибудь другое. Где-нибудь в другом месте постреляем. Как всегда, у меня разрешили выйти из комнаты. Смотрите. Где-то у меня пульки пропали. Надо поискать. Так, а где же они пульки? Ничего, найду другие. Пусть пока будет здесь. А мы пока поищем мои другие пульки. Так. Оп. О. Такие у меня тут секретные пули есть. Секретные. Как они секретные уже. Так. Вот сейчас буду набирать. Это все. Буду набирать. Автомат использованный такой. Ой, нет. Что за пуль? Фу, блин. Поэтому нужно некоторые пульки собрать. Завтра вам еще покажу один обзор игрушек. Вот пока нам нужно полежать у нас. Я набираю достаточно. Достаточно. Достаточно шариков. Так. Берем разряд. Так. Берем. Смотрите-ка, сейчас будем держать. Так. Сюда засыпаем. Так, и осталось еще 2. Так, осталось 2. Ребята. Так, пробуем стрелять. Ну так, уже задержим у нас. Пока задвинем. Это камера все. И тоже запечатляем. О, ё-моё. Пробуем. Ничего не работает. Жалко. Новый обзор автомата еще. Всем покажу новый. Так, еще, ребята, не конец. Ждите меня минутку.
игры. Вот, это автомячик. Мячиком не буду показывать вам, как пользоваться им. Кстати, я потом сменю свой новый канал. Мячик должен так бросать. Вот так. Ой. Я уже вам показывала, что у меня из автомата. Вот. Это бадминтон. У меня одна ракетка сломалась. Ох, он упал в ответ. Так. Ай! Все время промахнулся. Ой-ой. Ну ладно, мне, наверное, достаточно хватит. Это смотрите. Это мой обзор игр такой. Детские игры вот такие у нас. Дальше буду продолжать вам показывать. Это инструмент такой называется. Как там? Отвертка пистолет. Так, крутишь, даем там. Вот эти вот. Смотрите. Такая у нас отвертка тоже. Дальше. Это валанчик. Второй запасной. Здесь валанчик. Еще немножко у меня. Ребятка. Немножко. Так. А это такой детский кораблик. Смотрите, уже смотрите. Ребята, это мой новый кораблик. Переходите по ссылке в описании в этот кораблик. Звоните мне, пишите в комментариях, я крутой. Так, еще что там у нас? Ладно, осталось последние машины. Катя. Так. А вот это машинки с катером. Катер плывет, машинки едут. Так, раскладываем. О, камера падает. Ё-моё. Ладно, ставь надо. Ну вот, ребята. Это мой весь обзор игрушек. Обзор из игрушек. Такой. И ракетка давно сломана. Ну что, ребята, прощаемся до завтра. Что-то еще не все. Не все еще. Плюша, виднишка. Ну, хороший. А вот это последний обзор новинки игрушек моих. Ребята, всем пока. До встречи. Я завтра еще сниму видео с другом.